Здравствуйте, дорогие зрители и гости моего канала. Меня зовут Юра, и мы опять же продолжаем играть в Borderlands, ну или Tales from the Borderlands, вот, которая создана Telltale Games. Вторая у нас серия третьего эпизода. В прошлой серии мы раздобыли таки Гортис. А Гортис это оказалась такая миленькая роботиха такая в этом шарике, которая была заключена, которая, в принципе, состоит из этого шарика, там, глазок, там, ручек каких-то милых. И, что самое главное, помер этот урод, как его там зовут, Васкес. Вот. Ну, встретили там вот тут то ли тетку, то ли бабку, ну, судя по возрасту, она скорее там уже ближе к бабке, наверное. Ну, в общем, конченая такая, пообещала еще вернуться и что-нибудь нам устроить. Ну, главное, что вас завалили. Вот, ладно, давайте продолжать. Направляемся за какой-то частицей. Неизвестно куда. Ну, Гортис нас ведет, вроде обманывать же не будет. Может, Гортис сама хочет себе там все эти бабки прибить. Hey, тихо, да не пугай. Еще и рассказывайте. Да не собирался. I didn't intend to. Okay, great, good. So just keep that frame of mind, because if you do tell her, she'll just cut your head off before you can even explain yourself. Not exaggerating. She что-то really, Афина не очень любит, да? Really красавчика like Джека. Наверное. Okay, look, kiddo. Stop calling порезвился с ней как kiddo, следует, он, да? Who are you talking to? Сон плохой приснился мне, и все. Сам с собой. Oh, you know, just myself. Just psyching myself up to find this fault, you know what I mean? All right. Не поверила. I suddenly need to go to the roof. Правильно, надо к роботу сходить, проверить, хорошо ли он функционирует. Okay, Jack, you and I need to set some things straight. Oh man, can I just say, blasting those bandit douchebags into tiny little pieces? That's part of my day. So happy. Thanks for giving me control of those drones, kiddo. Ты моих еще друзей стрелял, урод. Might have found it more fun if you hadn't tried to, you know, kill my friend. Did I? Sorry about that. Must have gotten caught up. Russian вошел. Тебя, по-моему, с головой уже пора доставать. It's hard to tell friends from that. Хотя ты еще поможешь, наверное, yeah, no. Y'all kind of look like bandits. It won't happen again. Да как тебе можно доверять? But let's put that behind us, huh? It's time to look to the future. We're just two unstoppable, intelligent guys with great hair, huh? You and I are going places, baby. High five! Why is that guy talking to himself? He's going through some things. What's up? Come on. Ну ладно. I do have great hair. Well, that was unsatisfying. Yeah, did not think of that. What the hell is that? And I know I've done some kind of things, but we're a team here, kiddo. And you can even ask Athena. I always look out for my team, so just ask me. Trust me here. We've got so much in common. We're both ambitious. We're both super hot. I blackmailed and murdered my way up the Hyperion ladder. You came up with that sick vault key deal, huh? Yeah, I trust you. Sure, let's go with that. Mother! Oh, sorry. Got excited. I'll never say that again. But that's what I like to hear, buddy. You know, you've been good to me, kid. Reese, it gave me control of your well-coiffed bread box, trusted me when I opened up. I want to repay the favor. How can I help you? What do you want? Добрый Джек. I could take you to the top. Давай помоги, короче, до хранилища добраться. Get to that vault and see what's inside. Ideally with all my veins still hooked up. Так одной руки уже нет. May not mean a lot coming from me, but I think you got what it takes, kid.
done a pretty good job of not dying so far, and if you keep me in your corner, well, you'll not be dying all the way to the bank. That'll probably be protected by a big-ass alien monster or something. Well, this has been a good little talk. Миллер роботов полчища там. Can't wait to help you get there. Sorry again about almost killing your friend. И ушел. Ну ладно, пойдем с роботами побазарим, что ли, а? Не, явно не пойдем. Что-то Рис вообще возмужал в последнее время. Are all your BFFs murderous monsters? Guys, can we just call it for the night? We're not gonna find anything in this light. Yeah. All right. Этот одноглазый, видимо, не такой уж и мудак, как с виду кажется. Your mask. What about it? It hides your identity. That is the definition of a mask, yes. What of it? I can't think of any reason you'd need both of us. I don't. But for whatever reason, it seems that Gordas does. That's where my interest lies. I guess what I meant was, I'm interested that you're interested. I see what you're trying to do, and I won't fall for it. No, none of the lines I put you on make any sense without you either knowing us or needing us. It's a compelling theory. How confident are you in this hunch? What I mean is, do you care to make a wager? I don't make bets when I don't know the outcome. Just thinking out loud. You should do a little less of that. Tell me about the dome. I'm done talking for a while. He can fill you in. Hey! What? He wants to know about the dome. Well, the creepy part or the pretty part? All of it. Ну, сейчас пойдет рассказ. Что за купол, интересно? А вот и купол. Только задался вопросом. Блин, красивое там у них сияние вообще. Мне нравится. Damn it, cold. Man. Он починил роботик. Crazy weird is what it is. Yeah, but look at it. It's no threat to us. He does look happy. Hey, buddy, how's it going? Okay, looks like the voice modulator could use a little work. Поработать еще. Ну да, что-то несет какую-то маячню. Невероятно. Yeah. Там трындец, там какие-то грибочки растут. Галлюциногенные. Desert, ice, and now this. I've never seen anything like it before. And this is where the upgrade thingy is? So close! Ну, веди. Наверное, улучшение там грибов. Покушать немножко. Самое замечательное улучшение будет. Так, do you recognize any of these plants? No, actually. Прикольно. Чтоб так резко деревья замерзли. Так, что тут у нас еще? Грибочки, конечно же, нужно осмотреть. Тоже замерзшие. These aren't frozen. Cool. Так. Okay, all right, here we go. А эти замерзли, I'm gonna да? do it. So do Нет, it. I'm not afraid. These aren't frozen. That's what you're wondering. Okay, go on then. Cool. I'm going. I am. I'm gonna touch it. No one's stopping you. Well, good. Because you would not be able to stop me at this point. Don't try to hold me back. I mean it. I'm not. Great. Because you wouldn't be able to. I'm strong and I'm going to touch this. Because I'm very spontaneous that way. I'll just touch things. I won't even think about it. I'll just hold it up. What are you looking at? Vaughn says he's going to touch this gross-looking plant. Actually, Reese, could you scan that? I'm not scared of it.
I just wanna know. Ну, вообще-то нечего там пихать свои лапы неизвестно куда. Так, давай-ка сканируем. А, блин, я ж тут еще там всякую фигню мог просканировать. Подожди. Пойду грибы посканирую. Эджикопедия. Булетус фабацея. Почему я знаю научное название этого гриба? Только потому, что я снюхал тонну этой дряни. Заработал обморожение носа. Мораль, не делай так. Отлично. Так. Подожди, а это что? Крипидус. Ого, сияющий гриб, который чуть меньше остальных. Охренеть. Как интересно. Слушай, сделай одолжение. Урони себе кирпич на голову, чтобы я вырубился и не видел всего этого. Так, извиняюсь. Так, ну что, дамы и господа, продолжаем? Продолжаем. Что там у нас? А, смотрим же эти. Давайте отсканируем замерзшие деревья. Джикопедия. Глючит немного эта джикопедия. Это дерево. А зачем ты сканируешь дерево? Дерево. Оно растет на Пандоре, значит оно опасно. Это дерево. Доволен? Или просканируешь что-нибудь еще? Мне скучно. Ой, блин, как глаз 2.0. Все, больше здесь... Можно вон еще просканировать, что он там думает. Возраст 27, бухгалтер, кубики на прессе, фишка. Горячий 7 из 10 благодаря кубикам. Мимо фраза «Джек, не пялься на мой пресс». Если бы он меня видел, он так бы и сказал. Так, Сашу еще сейчас посмотрим, что она не думает. Так, место рождения мы это все знаем. Род занятий бандит. Горячесть 8 из 10. Внезапная мысль. На будущее я вижу все, что ты видишь ты. Так что лучше держи свой прибор в штанах, если ты не эксбит. Калис, так, там что-то растение. Эджикопедия. Так, штука в виде синего трубчатого червя. Цвет синий, форма трубка, похож на червя. Штука? Да. Ясно, так, ладно. Выходим. На червя оно похоже. Так, давайте еще просканируем. Ну ладно, давайте тогда растение это отсканируем. Царство растений, наверное, тип яхз. Я не для того становился богатым, чтобы знать всякую фигню. Рот, ну пусть растений. Съедобность, только если ты хочешь сначала словить приход, а потом отбросить копыта. А, но еще эта штука мерзкая и липкая и сойдет для розыгрышей. Мы, естественно, не будем. Или будем? So? Не трогай. Ooh, yeah, он же друг все-таки. It looks like you'd be sticking to stuff for like days. Oh. Thanks for the heads up. Да не за что, бро. Так, я еще хочу просканировать вот этих вот товарищей. А я не могу? А я не могу? Так, стоп, что там мог там? Не, это вон. Так, ладно. Куда? Куда, малышка? Ничего интересного, пойдем дальше. Чё стали все? Так, кристаллы. Интересно. Могут сгодиться для чего-нибудь, да? Растение червь. Я растение червь хотел посмотреть. So, how do we get in? Такая, ой, все, руками так всплеснула. I thought you destroyed everything, Atlas. Мало. Guess I missed this one. What would you have done if you'd found it? Я хотел там reduce еще it to rubble, grind the червь. Rubble to dust, kill everyone inside. Кристаллы вообще надо было тоже отсканировать. Ну, что-то как-то. I'm puzzled by the plants, though. Never seen any Atlas facility like this. Ну не говори. Yeah? Thinking maybe you won't pull your usual reduce it to rubble, etc. We're gonna get in there. Опять там что-то галдят. Ладно, кристаллы у нас. Видимо, они сильно интересуют. Давайте начнем по порядку. Кого тут? Давайте Филону. Так, возраст 29, мы знаем, но Андитка горячий 9 из 10. Люблю шляпы. Не пытайся ей вдуть, мне кажется, это будет как-то странно, потому что... Просто потому что не надо.
Что? Ты что-то скрываешь? Почему ей нельзя вдуть? Так, ну-ка, сияющий гриб. И красавчика Джека умер от скуки, потому что его носитель, мешок с костями по имени Рис, стоит и втыкает в грибы. Наследство и передает кучу денег и фото своего обалденного пресса. Чего вы на этом прессе замаялись-то? Так, штука в виде фиолетового червя. Редкость? Редкая, очень. Стишок для запоминания уровня редкости. Бензопилой, звездочка, спили финскую облепиху, то есть белый, зеленый, синий, фиолетовый, ранчо. Не знаю, зачем все это несут, у их глаз как-то записывает все, что я думаю. Пейп, как говорится, хех. Ой, что это за... Давайте Афину сканируем. Это, наверное, вообще 10 из 10, не? Ничего, здесь горячести нету. Возраст где-то под сороковник, нет? А, род занятий. Бывшая искательница хранилища, теперь бандитка. Примечание. Я немного скучаю по ней. Она рубила бандитов фарш, а это дорогого стоит. Так. Шуш, это мы все отсканировали. Отсканировали. Что здесь? Так, малыш. Поломанный робот из Атласа. Подарок от твоего друга Джека. А, функции на нем можно сидеть. А еще кидаться в людей. Без понятия. Не благодари. Дарю от всей души. Вот, спасибо. Самого маленького роботика подарил. Так, Гортис. Функции, наверное, открывает хранилище. Не является железякой, потому что она мне нравится. Поэтому. Так, давай. Грузчика. Класс улучшенный бульдозер. Возраст, откуда мне знать? Разум спутанный. Я рад тому, что не дожил до дня, когда грузчиков наделили сентиментальностью. Я бы всех к чертям засудил. Так, что тут? Большие грибы. Большой гриб. Научное название Балетус музыка. В особенности играет музыку, когда намокает, но если вблизи никого нет. Ага, звучит как классика, исполняемая рыганием. Зашибись, музыка. Наверное, всем нравится. Так, что тут? Большие грибы. Так, ну большие грибы мы эти уже сканировали, да? Насколько я знаю, да? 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 Привесный гриб. Научное название не знаю. Особенности гриб сияет. Почему ты все рассматриваешь? Почему тебя волнуют грибы? Поговори с людьми, убей кого-нибудь, что ли, мне скучно. Ну ладно, хорошо. Закончили с этим делом. Мы с людьми поговорим. What the hell is this place? Your guess is as good as mine. I don't like it. Reeks of Atlas smugness and self-satisfaction. Да нормально все, мне нравится. Конечно, базарить они больше не хотят. Малыш, привет. Ну, у тебя и голосок, малыш. Ладно. Грузчик и Гортис. Вон. Эй, Вон, this Atlas place pretty cool, huh? I guess. Oh, you okay? Can we just find a way into the dome? Ну холодно, по-моему. Ну так, ладно, пойдем еще с этой малышкой поговорим. Пойдем дальше. Саша. What are you staring at me for? Хочу кое-что от себя. You weren't like. Ты выглядела мило, как говорится. Будем подкатывать. As you look like you were having fun. It was nice. Don't get creepy on me now. Так, еще пойдем тогда. Что там такое? Вот это у нас. Какая-то штука. Шпага там когда торчит. Так, ворота. Но сначала поговорим вон с той фигней, грузчиком и Гортисом. Чем-то там вот опять трындят. Привет, друзья. Уже проводите время. My two favorite robots. You guys having a good time together? Huh? Exchanging oil recipes or whatever you talk about? Yes! I'm learning so much about how you dropped a fake vault key, how you lost $10 million, and how... Ну ладно, не подкалывай. Thanks! I cannot hold back your tide of bad decisions. Ну спасибо. Бро. А вы как, держитесь? LB, your joints holding up okay in this cold? Ну, проблема, блин. Терминатор. Just wanna make sure both of you are good. Been a crazy day, am I right? Huh? You are very right. Wait, you're not being sarcastic, are you? Why would I?
Wow, I am so not used to this. It's kind of refreshing. Продолжим поиски, короче. You guys let me know if you find anything, alright? I'm gonna keep poking around. Мне кажется, что апгрейд вот этот вот, он не просто так там будет. И Гортис такой милый, наверное, еще будет недолго. Hello? How do we get you open? Фиг его знает. Надо, наверное, бломочки убрать. Сначала. Так, не, ну, сначала нужно бломки убрать. Ты, робот, ты не поможешь обломки убрать, не? Грузчик. Дорвешься еще, успокойся, парниша. Ну, только сейчас подумал. У нас же есть грузчик. That's awful. Maybe someone should tell him. Кому интересно? А, нет, действительно. поможешь убрать, а? Loaderbot. Could you use a hand here, old amigo? My human needs me. Мой человек, главное. Hey. Hey, you okay? Not really. Да что с тобой не так уже? Do you remember back in junior year when we tried to get into that Kegatron 9000 party blowout smash? Do you remember that? I think a bunch of the guys that interned at Torg threw it. Не пойму, о чем. Gonna be honest with you, buddy. I have no idea what you're talking about. That's fine if you don't remember. So we're in line, no invites. And you just say, play it cool. Wait a minute, I remember this now. The bouncers that were gonna let me by and you... Got stuck out on the curb. Yeah, that's right, that was me. Said they'd filled their nerd quota. Надо было им свой пресс показать. Hey, I didn't go in either. Not gonna leave my wingman behind. I was still really mad, though. I mean, you were just as much of a nerd as I was, which was hilarious. But you look like you do, so you could fake it. We were both wearing hackathon shirts. Yours was just all fitted and cool, and mine was, you know. Well, it was during what I call my chubby phase, so it was fitted for a different reason. Ноет. I will say that that was the day that I realized what our friendship was destined to be forever. It's Reese, the cool guy. And there's Vaughn, his nerdy little best friend. Да что Down ты ноешь опять? Pandora, I've seen how amazing you are at all this stuff. I mean, hanging out with Vault Hunters, crazy Atlas technology, fighting insane mobsters. And you've just been playing it totally cool the whole time. So I... Да он во всем машет бровями. Look, I'm not gonna get left out on the curb again, am I? Если будешь ныть, то точно останешься. Никогда, бро, как говорится. Left on the... Come on. It's you and me forever, bro. Whew. That's really great to hear. Honestly, I was all worried that you'd like... Ну, вообще-то, I don't know, да, но... outgrown надо же тебя как-то поддержать. Hey, that's crazy talk. This place is just messing with your head. Let's find this gorgeous whatever and get rich, okay? Hell yeah. Let's do this. Ну, поддержали чувачка. Нормально. Тихо, ты чуть Гортиса не завалил. Так. Сканировать еще не сможем. Давайте. Здоровенные ворота производителя Atlas. Модель большие закрытые ворота. Особенности модели закрыты. Не открывай. А за невероятно какая-нибудь дичь. Ты мне гонишь тут дичь. Не надо мне тут. Не пугай. Ручку, наверное, сейчас тоже сейчас отсканируем. Смотрим. Да, это рычаг. Производитель Атлас, тебе не кажется, что рычаг выглядит как член? Блин, я скучаю по своему телу. Трындец, да ты извращенец. Рычаг у него, блин, как член выглядит. Ёшкин такой. Опа! А это оказалось не так-то уж сложно. Пойдемте, ребят. Пойдемте в эти ворота. Nice work.
Ты не охренел немного? Он сказал, отличная работа, нехороший мальчик, но... Ну вот и некий купол. Что там интересно у нас творится? Awesome. Yo, you suck! Тихо. Ха-ха, we made it. Не хватало, чтобы разругались здесь роботами все. Вперед, как говорится. Жми кнопку. Что у нас больше остается? Ничего. Ну и пошла опять загрузочка. Так, ну что? Что? Думаю, на этом тогда серию будем заканчивать. Вот, раз у нас тут такая замечательная, опять как всегда, долгая загрузочка. Надеюсь, ребят, понравилось. Надеюсь, я тут не заикался. Спасибо, что смотрели. С вами был Юра. Всем самого наилучшего. Пока-пока.